Дорогие братья и сестры, по милости Божией, благословению Высокопреосвященнейшего влоги архиепископа Сумского и Ахтирского, я во главе с паломнической группой с 1 по 14 мая 2017 года нынешнего совершил паломническую поездку, очередную паломническую поездку на Святую Гору Афон. Я думаю, не нужно лишний раз говорить, что для православного сердца стоит за этим словом Афон. Святая гора Афон. Это земля, которая находится в Греции. Этот небольшой полуостров длиной 70 километров с небольшим. В ширину от 8 до 20 километров. Но который стал воистину местом, олицетворяющим рай На земле. Эту землю, эту святую гору избрала, и все, мы знаем, древнє древнее предание нам говорит сама пречистая Дева Мария, при Богородиця, во время ще земной жизни, когда на путешествии на Кипр, на корабле вместе с апостолом Иоанном Богослом и другими, она особым Божиим промыслом была направлена к Афону, коли поднялась буря, и корабль прибыл сюда. Тогда еще здесь Афон сам язычниками, а стоял огромный идол Аполлона. И пал этот идол, когда корабль с Пречистой Девой Марией, у той климентовой пристани, где сейчас стоит Иверский монастырь, прибыла туда, и она благовествовала, что эта земля дана будет в жребине от Сына Моего и Бога. И как же дивно исполнились слова Пречистой Девы. На протяжении уже 20 веков исполняется. Она воистину здесь является игуменей Святой Горы Афон. Сколько чудес, сколько знамений, сколько чудотворных ее икон, сколько других святынь, мощей угодников Божьих явлено на этой Святой Горе. А самое главное, непрестанная молитва, досязающая небес на протяжении же многих и многих веков. И даже космонавты свидетельствуют, что когда летают на околоземной орбите, то бывает везем э, облачно, а фон светится. Это молитвы не Этих иноков, монахов, этих птенцов, детей Божьей Матери возносятся к небу. И снова мне уже восьмой раз сподобил Господь побывать на этой святой горе Афон. Мы начали поездку, заехали на святую гору Афон 4 мая 2017 года, и первый монастырь это был Костомонит. Это очень, э, можно сказать, бедный э, из 20 монастырей на Афоне э, монастырь, но очень строгой жизни. Здесь даже нет электричества не только в храме, в других монастырях Афонских тоже нет электричества в храмах, но в Архандариках, то есть в осенних часах есть а здесь нет вообще электричества, только керосиновые лампы и свечи. Христос воскресе! воскресе. Сегодня утро, 5 мая 2017 года, и мы покидаем эту гостеприимную обитель Костамонит, один из 20 монастырей Святой Горы Афон, в честь святого архидиакона, первомученика Стефана, где мы провели вечерние вечернее было ночь, также были на Утренним Бога на этом и А сейчас, по милости Божией, чтобы в этом монастыре отправляемся через Дахиар, и находится скоро послушаться, и по Божия Матери, Синофон, побителя нашей, святого великого мученика, целителя, милостивого, и Богородицю, Угоднику Божии за то, что нам такую милость, дали возможность поклониться великим святыням. И продолжить свой путь посвятой моменте. Христос воскресе! Христос Воскресе! воскресе! Побывшие на ночной молитве, мы спустились обратно к морю, к Дохиару. В Дохиаре это монастырь Архангелов, где находится э, величайшее святые православного мира, икона Божої Матери, скоро послушницы. А затем, по э, берегу моря, направились в другой монастырь, ксенофонд. Синофон – это греческий монастырь в честь святого великомученика Победоносца Георгия. И особым Божьим промыслом, а Божий промысл он всем руководит. Так случилось, что мы как раз заходили в этот монастырь 5 мая, накануне 6 мая. По новому стилю это праздник святого мученика Георгия Победоносца. Престольный день в этом монастыре. И так, милостью Божьей мы как раз вместе с братьями встречали... Двух епископов, приехавших с материка сюда на, на святую горафон, в ксенофон, в монастырь. Знаете, как-то необычно, когда архиереи встречают приезжающих на Катере. Мы здесь сподобил Господь побывать и на праздничном служении. И, конечно же, великое счастье, что рано утром Господь сподобил меня грешного вместе с из отцом Василием Протореем из Лебедина, села Будилки. Вот. Сослужить братьям в этом удивительном монастыре Ксенофон, где находится десница святого великомученика Георгия Победоносца. Это великое счастье с этими герондами, старцами, игуменами монастырей афонских сослужить причащаться вместе с ними в алтаре святых христовых тайн. И более того, что у мені Господь і сказати возлас на церковно-славянському языке після молитви Отче наш, як Твоє Царство і сила, і слава Отца і Сина і Святого Духа, нині і Прісного векі віков. Амінь. Сьогодні, 6 мая 2017 року, від пані Святой Георгії І ми В монастыре Ксенофонд, в честь Святого Великобудска Георгия Великое торжество. Сегодня небо и земля радуются. Великое торжества. Игуменный суд монастырей Афонский Вот, и епископы. Сегодня торжество. И мы имеем счастье сегодня служить на литургии, причащаться в алтаре. Вот здесь в алтаре Святого Великобудска Георгия. Это действительно счастье. Это небо. Это рай на земле. С подобным Господь нас сегодня. В этот день в Георгия. Христос воскрес! Воистину Воскрес! На праздник Георгия, побывший, причастившись и сослуживший в монастыре ксенофонт мы отправились в русский наш Пантелиманский монастырь, где находится мы знаем глава Пантелимана, и также были радушно встречены братья и были нас в служении. а затем уже из воскресенье мы с субботы на воскресенье мы отправились через Кариес, это административный центр Афона, где находится и кинот, можно сказать так, Верховный Совет Афона, где представители 20 монастырей, с каждого монастыря по единому, решают все основные вопросы жизни, деятельности Святой Горы Афон. Здесь находится и древний храм, где находится икона Божией Матери, достойно есть. Та икона, пред которой мы знаем еще в X веке воспел Архангел Гаврил дивную песню, восхваляя Богородицу и Деву Марию, достойно есть, якого истину блажить Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную. А затем, уже по другой стороне Афона, мы отправились мимо и Верона, того Иверона, где находится чудотворная, великая святыня всемирная, православная, Иверская икона Божьей Матери. Направились мы к лавре святого Афанасия Великого, который первое место в Гиппихе занимает. Затем румынский скит Продрому в честь Иоанна Крестителя. Здесь были на всеночном богослужении. А уже в самом воскресенье, в самое воскресенье 7 мая, мы, взявшие благословение, отправились на святую гору, на вершину горы Афон. 2033 метра над уровнем моря находится эта вершина. Сейчас мы поднимаемся от Панагии, поднимаемся в самой вершине горы Афон. То, вершина, то, мы По Британию, там именно будет отслужена последняя самой вершине. Но, как и жизнь, несем крест. Тяжело иногда бывает, но действительно сладо край. Это как бы символ вершина, туда небо. Как говорит псалмопевец Давид, «Возведох отчи мои в горы, от нюда же придет помощь моя». И вот с, с трудом, может, немножко изимогая, но мы поднимаемся к этой вершине, к духовной вершине православного мира просим Богородицу укрепления, чтобы нам снова и снова поклониться Преображенскому храму, увидеть Афон, облабызать крест вершина Пресвятая Богородица, помогай нам, укрепляй нас, Мать Божия, не остави нас. Христос воскресе! Воистину воскресе Христос! И шесть часов поднимались мы, дверью вершины мы были на Панагии. Это то место, храм, где в честь Пресвятой Богородицы Марии, где мы совершили ночное богослужение, где мне грешнику посчастливилось возглавить литургию и причастить и в группу, которая была здесь. А зашли мы и на самую вершину горы Афон, где находится храм преображения. Господня, где по преданию древнего Афонскому будет служена последняя литургия перед твоим пришествием Христовым. Весь Афон, как на ладони пред тобой, удивительное зрелище. И вот удивительное и знамение, утешение Богородица дала. Когда опускались мы, то облак, облак дивный, покрыл нас как клубящиеся пары. Вот это облако, которое по учению церкви, там на Афоне, находится как знак присутствия Богородицы Преснодевы Марии. Это действительно великое утешение, радость, братья и сестры, подниматься, трудиться, но как в жизни бывает, тяжело иногда, спотыкайся, может даже падаешь, но поднимаешься и идешь к цели, а цель у нас одна, туда к горнему, к небесному Иерусалиму, к Царствию Божию, где Христос сидит одесную Бога и Отца, куда мы с вами все призываем. И вот достичь этой цели мы призваны. Вот как эта вершина Афона знаменит сие. И это, конечно, и большое утешение мы получили на самой вершине и служившей литургию в Панайнии, в Панагии, в храме Святой Девы Марии, куда по преданию она во время земной жизни дошла и благословила место сие. Ну а затем уже мы 8 мая спустились в скиту Святой Анны, где находится стопа святой праведной Анны, Матери и Причистой Девы Марии. И здесь также Господь сподобил нас служить Божественную литургию вместе с православными греки, греками и другими братьями. И по милости Божией, уже назад, через почав, мы возвратились в наш Боспомий Град Суми. Снова и снова святые Отцы Афонские. братья завещали, передавали поклон и нашей земле украинской, и всем нам, чтобы хранили мы верность, единство хранили в святой нашей апостольской православной церкви. Когда мы едины в одной этой апостольской церкви, когда которую создал Христос. И поэтому, братья и сестры, передаю и нижайший поклон, и в то же время благословение святогорцев, отцов афонских, на всех православных христиан. Еще раз, Божьей помощи, Божьей милости и желаю, чтобы, может быть, и кто-то из вас когда-нибудь, еще кто не был в Стюгре Афон, приобщился этой неизличной радости, побыть в Вертограде Богородицы, в этом действительном саду при чистой девы, насладиться службой с отцами Свтогорцами, прочувствовать ту радость общения с Богом и духоносными отцами. Христос воскресе! Воистину Христос воскресе! И с праздниками вас, Святой Троицы Пятидесятницы! Аминь!